Це заповідник Таврія всього лише в 90 кілометрах від Запоріжжя. 286 гектарів землі, на котрій живуть Олені, Лані, Коні Проживальського, Страуси, Павліни. Також були муфлони, але їх вже давно не бачили. За інформацією колишнього директора заповідника, наразі на цій території голод. А Через брак фінансування тварин просто немає чим годувати. Ну, як викармьошка відсутствує повністю. Сейчас вообще я их не кормлю, потому что даже у них сена нет. Вот на территории лежит там 17 тонн. Но она как бы у них на хранении документально оформлена. И они оттуда не берут, не покупают, как бы не кормят вообще. Ну, приблизительно у них сейчас есть 38 коней приживальского, оленей 35 штук и ланей по бухгалтерии числится 45 голов. Ну, приводит к падежу молодняка потому что как бы не хватает, ну, кормежки, как бы подножного корма нету, то что там получается, там у нас не пастбище, а уже стойбище выбито конями. И приводит к полному падежу. Вот. Ну, финансирование, да, как бы не было полностью, даже вот с 2011 года, когда я поступил на работу, то иногда давали на зарплату, как бы вот именно на финансирование кормежки, как бы то, что есть задолженность. За 13 год за сено они у людей покупали по 100 тонн, сена там как бы до сих пор не рассчитались. Заборы попадали, никто их не устанавливает, хотя бы как бы одну плиту поставить, это надо 2 часа времени. И сколько писали евроидилы, я заявление писал тоже по поводу того, что они кормят, там статья специально, ну есть до введения животных до голодной смерти, как бы реакции никаких. Оскільки парк находится на балансі машинобудівного предприятия «Автозас», мы звернулися за комментарием до керівництва. Мор животных. У нас сейчас, да, действительно была проблема. Мы ее решаем, но это не... У нас волк нападает на животных. Пытаемся поймать, как-то грабить, там, и ключу проволоку уже передаем. Но пока не... от а этого бывшего директора очень много негатива идет. Ну знаете, как бы человек, который уволен по приказу, сейчас хочет на зло делать какие вот, такие шаги, да, обращаться везде. Еда есть, они накормлены. Как бы забор, да, упал, несколько животных выдержало. То есть пытаются их изловить, но по селу они сто процентов не ходят. Да, есть финансирование. Ну, не такое большое, потому что предприятия сейчас тоже проблемы большие, да, сами понимаете, так. Ну, задержки по зарплате большие, опять-таки, его время директора, он был директором. Он накопил очень большие долги по заработной плате. Сейчас пытаемся погашать старые, не накапливать новые, но еще на не больше. Вочевидь, що ситуація навколо парку є досить контраверсійною, проте трупи тварин та повалені паркани ми бачили на власні очі. Можливо, справами у Таврії все ж таки варто зацікавитися правоохоронцям.